Ё-моё, погодка шепчет. Полчаса где-то было зеркало на озере. Все, сейчас опять ветер и опять в мою сторону. Ну куда же ему дуть? Конечно же только на меня. Я же здесь единственный. И херачит. Короче, насаживаю тесто, забрасываю. Через 5 минут теста нету. Никаких там этих... По поплавку вообще не видно, что там кто-то клюет. Видно, малек сразу же это все обгладывает и тому подобное. Рыба есть, она плещется, и вроде есть и небольшие, ну, довольно-таки хорошие экземпляры, но они не клюют, мимо проплывают, их прям видно. Ну, как и везде, как и всегда, ё-моё. Прекрасная рыбалка, замечательная, опять же. Так что вот, я на солнышко здесь вышел погреться. Видишь, еще так прохладно, еще ветер поддувает. Так что 8 часов такое себе, знаешь, настроение. Надо готовить, кушать. Покушать чего-нибудь. Посмотрел еще, походил червей, знаешь, под досками. Думаю, может червяка какого-нибудь найду. И здесь вон все поковырял. Нет, ни хера. Все уползло. Рыба вся уплыла. Поплавок просто так на воде болтается. Ну, видно, там уже тоже все сожрали. Короче, вот. Пока что без поклевок. Даже не видел. Надо... Что, теперь ожидаю, пока день немножко растормошится, станет потеплее. Так как сейчас в футболке вообще не айс. Станет потеплее, приготовлю покушать. Ну и половлю дальше, а там видно будет. Может, отправлюсь домой. Так что все огонь. Все супер. Рыбалка, рыбалочка. Эх. А главное, чтобы тепло было. Все остальное будет. Так что увидимся.